Недавно в Бенницу завершился чемпионат Украины по Муайтаю. Для тех, кто это не знает, тайский бокс. И э, поскольку команда нашей области выступила довольно успешно, а в составе команды были представители клуба Вист, сегодня мы в этом клубе и просим его руководителя Василия Ивановича Ступарика рассказать о том. Как прошли эти соревнования? Какие эмоции, какие впечатления, какие результаты? Да, действительно, прошел очень грандиозный турнир. На организацию там что-то сказать вообще, можно вообще ничего не говорить, потому что это был космос, действительно. Уровень организации соответствовал лучшим чемпионатам мира, а то я так скажу, наверное, и больше, чем на чемпионатах мира. Я могу добавить, что те, кто интересуется, может посмотреть в интернете, потому что да. очень много материала э, там по проведению этого турнира и все, организации. Да, профессиональная организация, профессиональная работа тележурналистов, телевидения, профессиональная работа судей, потому что судьи были как национальной категории, так и международной категории, и это все крутилось вертелась три дня, вот 315 участников, категории полные спортсменов, бои такие, которые, я думаю, что не стыдно даже сказать, что мирового уровня. Ну, Но ну, и тем не менее, что это был чемпионат Украины и отбор на чемпионат мира, который будет по взрослым, пройдет вот он в июне месяце. И параллельно шел чемпионат по юниорам, где бои были, может, даже ярче, чем у взрослых представителей данного вида спорта. А чемпионат юниорский пройдет в сентябре месяце в Бангкоке в Таиланде, поэтому э, ребята дрались там, ну молодцы все. Хорошо, хотелось бы немножечко цифр о выступлении вашего клуба, ваших ребят, с какими наградами, с какими кубками вы вернулись домой. Ну я начну с того, что это был чемпионат Украины как по взрослым, так и по юниорам. Мы были представлены в команде юниоров, поскольку наших взрослых еще нет, они подрастают только. Сейчас у нас возрастные там были, которые подходят к юниорам, больше уже под взрослые скоро, они будут переходить в возрастную категорию. Это 16-17 лет, 14-15, 12-13. Эти mm -hmm. возрастные группы были представлены от нашего клуба. Мы выступали в составе сборной области. Наша область была довольно-таки представительная, представлена. Было 50... По-моему, 7 человек. Это представлена была, представлена была команда нашей Днепропетровской области. Mm -hmm. Что касается нашего клуба, то у нас получилось по итогам турнира 3 первых места, одно второе, два третьих. Это из расчета сколько человек было в вашей команде? Было 9 человек в команде. Вот. Бои были очень серьезные, насыщенные. У нас, допустим, девчонки очень хорошо выступили. Первые места взяли практически каждый бой они там заканчивали досрочно. Mm -hmm. вот. э -э, ребята хорошо выступили. Э -э, была надежда, конечно, что у нас Андрей Усенко возьмет первое место, но так получилось, он в полуфинальном бою повредил ногу. Вот, и мы ему ели, скажем так, перед, тр... перед боем уже одевали щитки на ноги, он там еле натянули тот щиток, потому что сильно голеностоп был поврежден, распухла нога. Вот. Э -э, он отбоксировал все три раунда, в третьем раунде уже как бы терять было нечего, и он поэтому более начал нагнетать. Ну, ну а первые два все равно боялся за ногу. Вот, ну, насколько он... я знаю, он даже получил приз да, лучшего спортсмена. Да, данный бой был признанным лучшим боем турнира. Вот, вот это финальный бой. Угу. Но люди ж не знали, что у него еще и нога больная была. Василий такой вопрос. По итогам, вот вы говорите, в Бангкоке должен пройти чемпионат мира. Кто-то из ваших ребят туда едет? Получается, что три путевки есть. Это две девчонки у нас, Соколова Виктория и Гончукова Виктория. 51-54 килограмма. Шульга Богдан. Это у него получается 14-15 лет. Весовая категория до 48 килограмм. Ну и под вопросом Усенко сейчас еще будет у нас турнир где-то, наверное, в июне месяце турнир сильнейших, где еще прогонят mm -hmm. вот, фаворитов весовых категорий. Вот и уже будет окончательно сформирован состав. Так-то, в принципе, они-то вошли в сборную. Yeah. Вот я скажу, что у нас получается Шульга, Соколова и Усенко выполнили на данном турнире нормативы кандидата в Мастера спорта Украины. Угу. Ну что, я вас поздравляю с этим, желаю новых успехов и дай Бог, чтобы все сложилось на чемпионате мира. Да, да, я думаю, будет нормально. Мы сейчас еще планируем, если там звезды все срастутся, сложатся, там все нормально будет, поехать клубом в составе спортакадемии «Прометей» на учебно-тренировочный сбор. Чтобы они поработали в Таиланде с тайскими спортсменами, с тайскими тренерами. Вот. Ну а потом, говорится, уже турнир сильнейших. И дальше посмотрим, как будет складываться. Ну, будем надеяться, что все будет хоро да? хорошо.